star. Crack man, M.O.P. B.X. Беленький, добренький парень решил взять Славу за хвост. Я одного такого знаю уже. И он тоже парень непрост. Смотрите, не сгорите, когда придет момент звездный. Твоя сущность, всем твоим достижениям всегда противовес серьезный. Итак, Белый, ты дурак. Шама вышел из игры. Трое разных без Шамы, это как? Есть вопрос, что для тебя друг? А брат, человек, идущий к своим целям, как ты, всегда сам виноват. Я давно тебя знаю, Белый. Видел, как раз сливы. Время бежит, вымахал парень красивый. Почти секс-символ. Самый лучший ведущий любого мероприятия. Жаль, что ты следующий в списке моем на распятии. И все бы ничего, да вот только жалко пацана, что тупит временами. И вряд ли в гневе ты похож на Халка. На Халк ты максимум и то, когда за тобой толпа. И вот итог. Ты, ёб, долба, беспомощный, как без рук и без ног. Но ты доказал людям музыкой силу своего духа. Ты доказал это даже мне, Лев, и стал мне братухой. Даже несмотря на все то, что я знаю, я уважаю в тебе веру в дело. Все мы ходим по краю. И именно поэтому, и именно я считаю нужным сообщить тебе, что ты свинья. Ты говоришь «братья», ты говоришь «семья», «крыша сюлюсю», говоришь «моя земля». Я видел вот этой парой глаз, как ты можешь ложить на нас, как ты можешь кинуть брата, если тебе выгодно урвать свой шанс. Я бы напинал вам обоим по жопе, и третьему дал бы тоже, за то, что ведете себя как девки, сами поймете позже, а может не поймете, сейчас меня это мало тревожит, больше, знаешь, беспокоит то, что ведется даже за говно же, может и гложет кого-то совесть, я не судья, у нас всех судить будет Бог, и примет дьявол, раунд. Нам снятся сны, где мы летим, где боль. Где боль вдвойне, когда вокруг толпа, но ты один. Поэт, оставшись без чернил, смог акварели кисть найти. И холст готов, он тут, на выставке картин. Война тотальна. Шахмат. Где мы наступим первыми шагами верными, Белый играет белыми, он за добро. Так что без нервов, мэн. Что завело нас в дебри, мэн? И это всех тревожит котов. Твой план продуман, чист. И кажется успешным, но первыми покинут поле черные пешки. Конечно, война по плану. Где кони прут в одной упряжке, но неизбежен сбой. Я вижу братьев, что ели с одной ложки, теперь молчат, затем небрежно лгут. Абсурд, ведь это все абсурд и точка. И если чуешь руку брата, нам всем пора помочь им, и пусть в беседе утопит полночи там правда, которую хотят так знать все очень. А ты в погоне, братик, это мечта из детства. Будучи дерзким, твоя погоня превратилась в бегство. Действуй, иначе перестанешь вызывать восторг так резко, штрих превратился в черного кота с желтым хвостом. Уф, чье слово пусто. Но, сука, так красиво. Помнишь, братан? Даже самая крупная деталь в механизме заменима, извинима. И обойдя ладью ферзем, почувствуешь мой натиск. Я ставлю мат, братец. И короля на мат, братец. Покинув дом и опечаленным уйдя, он скажет, проигран бой, но не проиграна война. Раунд. Не говори за братьев, Лев. Не говори за силу. Говори лучше по делу, или слух мой не на силу. Ты в курсе за 45. В курсе за все абсолютно. С нами нет тех, кому с нами неуютно. Белый, братик, не будь как оловянный солдатик. Жизнь может из тебя выжать соки, послать нафиг. А ты, как и я, сразу видно, не дышишь здоровьем. Бросай курить, Лев, и запивай молоком коровьим. Почаще, побольше. Просто представь себе ситуацию. К Вике пристал бычара, и рядом только ты. Какая будет кульминация? Ты позвонишь Джону? Позовешь Львов? Или котят? Хотя, мне кажется, Вика вырубит его сама с локтя. Печень. А позже Лев зачитает ему гневный фристайл. Опасный экспромт.
как ниндзя шарахнет шашку дымовую, исчезнет. Создав он. Знаешь, лучше быть черным снаружи, но с белой душой, чем быть белым, как ты, и черным внутри. У каждого свое пространство, у каждого ангел свой. Но не у многих дорожка жизни стала голосовой. Ты всегда мечтал о славе, как-то раз. Мечтал писать музыку мира. Отправился в неизвестный путь из дома, как хоббит из Шира. Я послушал весь твой альбом и знаю, что видно даже без очков. О многих вещах ты знаешь лишь понаслышке, слишком игриво очко. У тебя шикарный рэп, отличный голос. Было время, я тоже летел, как ты, забыв про тормоз. Я такой же фанатик музыки, как и ты. Это все, что роднит нас. Сколько кинуто подбит фраз, сколько подбит раз. Как видишь, стою не сломан и рядом близкий. Тем, кто ушел, пошли они в жопу, оставшимся поклон низкий. Знаешь, я думаю, ты понял, о чем я хотел сегодня сказать. Ведь я считаю тебя своим, даже если ты нет. Людям нужно говорить правду, а не лгать. Чужих и так много в этой пустыне. Раунд. А меня волнует, что ли? Но если быть конкретным, боюсь лишь одного, что кот насыт мне в кеды. Признаюсь, вам не дури, что не поместить в ризл размером king size. Типонь. Тебе толпа кричит «Мочи, ман!» Но твой рэп настолько же красив, как и борода Кончита, и не ворчита. Это моя... Кем нужно быть, чтобы поставить котенка против льва? Конец предсказуем, будь хоть их два. А после батла мигом подметит мама. Наша киса не в себе, веди ее к ветеринару. Люмьер, чей голос льется сквозь мембрану, в которой спрятан капсюль. Твой план созрел. А значит, таинственный респект город отдаст ему. Браза. Чтобы сменить тебе образ, достаточно купить шампунь. Ты будешь разным. А я... Я мама-мама-майка, зачем нужен шампунь дредастому? Вастату. Раскатаю в баскет. Бери Тараса. Катаем два на раз. Пусть будет в маске. А на счету моем достаточно баталий. Тут, но тут. Смысла нет мериться ростом, так же, как и мериться носами. Блокшот тебе. А за знание тебе, братан, отдельное спасибо. Если бы не твой рэп, вряд ли бы я знал, что такое шизофазия. Не был в грязи я был в стези своей не более. Тот самый вкус, что нас дурбанит, я изучил подробнее и понял я. Мы те, чей рэп на цитаты. Нам не нужны инвесторы и меценады, тут биться надо. Твой рэп убийца, правда. Но твой рэп настолько медленный, так же, как и бишкекская доставка пиццы на дом. Сейчас. Мы те, чей путь под одним флагом, чей путь не запятнан. И этого достаточно, чтобы быть одним из 45-х. Чистая правда. По скриптум. Думал не вставлять, но вставлю. Был брошен вызов на дуэль с вопросом, понимаешь ты. Я ждал перчатки в адрес свой, но не увидел даже варюшки. И мне сказали, что не повезет, если вдруг черный кот дорогу перейдет. А пока наоборот. Только черному коту и не везет.